Привет всем! Сегодня хочу снять небольшой обзор настоечки для принадлежностей мангала и печки. Вот. Высота этой стоечки 75 сантиметров. Основание у нее сделано из листа толщиной 5 миллиметров, диаметром 22 сантиметра. В комплекте входит щетка, чтобы сметать пепел, совок. Вот этот совок можно использовать для печи. Если вы берете для мангала, можно взять вот такой совочек под углом. Далее идет кочерга длиной 65 сантиметров. И вот такие вот штуки, чтобы перекладывать уголь или недогоревшее полено в сторону убрать. Ну, вроде бы как удобная вещь, все берут. Вот, цена данного набора 3500 рублей на 22 год. Вот этот набор немного попроще, тут просто совочек и кочерга. Совочек также можно заменить для мангала, покороче, под углом взять. Ценник на этот набор 3000 рублей. Этот набор более массивный, там где много места. К нему идет также совок, щетка, кочерга и также зажимы для угля. По длине они у меня идут разные, есть длинные, есть коротенькие, кому какие нужны. Ценник на нее также 3500, то есть выглядит это примерно вот так. На вкус и цвет товарища нет, кому что нравится, берут и эти, и эти. То есть, ну, как-то так. Далее теперь посмотрим мои навесные наборы. Данный набор прикручивается на саморезы, или также можно на дюбеля. В набор входит также захват для угля, щетка, совочек и кочерга. То есть в них входит также захват для угля, щетка, совок и кочерга. Он выполнен так, чтобы предметы не касались стены. Тут, то есть, зазор с изгибом, сними поближе. То есть, вот тут у нас идет зазор, полоса изогнута. Вот, и как бы это очень удобно. Так, и другой набор. Он уже впритык к стене, без зазора. То есть, он прикручивается впритык, на нем то же самое все. Также щетка, совок, захват для угля. Вот. То есть, вот такого вот плана. В принципе, смотрится очень хорошо.